Всем привет! Знаю, что все мучаются глухим ударом, стуком, когда съезжают с лежачих полицейских или в глубокую яму. Видел в интернете, один товарищ скинул идею, и продолжение не видел я у него. В итоге я заказал такие вот опорники, ниссановские вроде. Вот номер, кому интересно будет. Вот, заказал опорники с левой стороны, уже установил. Вот, сейчас с правой стороны буду устанавливать. Откручиваем верхнюю опору, сделал вот такое вот кольцо резиновое. То есть берем опорник, закладываем туда это резиновое кольцо, чтобы по металлу не юзало. Кидаем туда, вот так вот, и сверху закручиваем. Я думаю, прижмется, будет ништяк. Сегодня обкатаю, посмотрю, что к чему. Но здесь закрутилось все четко. Правда, вот если присмотреться, чуть-чуть с левой стороны, с правой стороны чуть-чуть пережато, с левой стороны нет. Ну, а так, в принципе, я думаю, будет нормально. Сверху резинка, если что, компенсирует.